pour devenir un leader, Чтобы стать лидером, un top leader, топ-лидером, un leader riche, богатым топ-лидером, à succès успешным et libre лидером dans notre business. и свободным в нашем бизнесе. Est-ce que quand vous entendez devenir un leader riche, est-ce que c'est quelque chose, Стать богатым лидером, est-ce que c'est quelque chose qui vous semble кажется ли вам, является ли это чем-то таким, что кажется вам une grande parole? громкими словами? Est-ce que c'est quelque chose qui vous semble trop loin pour vous? Что-то может, это кажется вам таким слишком далеким от вас? Est-ce que ça vous semble être une parole qui est juste pour faire un effet dans un speech? Может, вам кажется, что это такие слова, которые просто ради эффекта, да, во время выступления люди говорят? Ou est-ce que c'est quelque chose qui vous parle vraiment? Или это что-то такое, что действительно вас трогает? Pas juste devenir un leader ou un Не просто networker стать qui gagne sa лидером. vie, pas trop mal, Сетевиком, который зарабатывает себе на жизнь, и зарабатывает неплохо. mais devenir, Non. être là pour devenir, Быть здесь, чтобы стать dans les mois, dans les années qui viennent, в ближайшие месяцы, годы un top leader, топ-лидером, riche. богатым. D'accord? Parce que une chose que vous le savez déjà, je pense, parce que vous êtes tous saphir au-dessus, donc vous avez déjà une certaine expérience. Все знаете, потому что вы все сапфиры и выше, и это значит, что у вас есть определенный опыт. La plupart des gens, Большинство людей, pas dans notre business en général, je parle. и в нашем бизнесе вообще в целом, я имею в виду, Si tu vas les voir et tu leur dis, если ты подойдешь и спросишь, moi j'ai décidé de devenir super riche. вот я решил стать ужасно богатым, супер богатым. D'accord? La plupart des gens, ils vont te regarder comme si... Большинство людей посмотрят на тебя так, как если бы ты был, типа, Tu arrives d'une autre planète, tu не sais знаю, с pas, другой планеты прилетел. tu as bu quelque chose, tu as fumé quelque chose. Или чего-то лишнего выпил, чего-то лишнего покурил. D'accord? Ok. C'est quelque chose qui dans la plupart, что-то. ça rentre pas dans la plupart de la tête des gens, ça rentre pas dans la tête de la Что plupart des gens. большинство pardon. людей не умещается в голове, это им как бы не входит никак в их сознание. Tout le monde est occupé à faire C'est un tas ça. d'autres choses qui soi-disant sont beaucoup plus prioritaires, beaucoup plus importantes que de penser comment je peux devenir une personne riche pour moi et ma famille. Все заняты кучей гораздо более приоритетных, как будто бы вещей, да? Как будто бы которые очень нужны для меня, для моей семьи. D'accord? Alors qu'en fait, В то время как на самом деле chercher à devenir riche et trouver le moyen de le devenir, ça devrait стремиться être, быть богатым, ça devrait искать être le cheval, способ стать богатым. ça devrait être le cheval de bataille de chaque personne. Это должно было быть коньком, основным для каждого человека. D'accord? Poursuivre ses rêves, devenir riche et libre, ça Чтобы devrait идти être le за своей cheval de мечтой. bataille de chaque personne. Чтобы факт того, что ты идешь за своей мечтой, ты хочешь быть свободным и богатым, это должно быть для тебя коньком в твоей жизни. Это должно быть главным. Parce que quand tu fais ça, c'est justement pas égoïste, parce que tu changes la vie de ta famille et tu as un impact sur la vie, en mieux, de beaucoup de gens quand tu fais ça. Ты тем самым влияешь на жизнь своей семьи, меняешь ее к лучшему, и в то же самое время ты меняешь жизнь очень многих других людей к лучшему. Quand tu penses, quand tu cherches à devenir riche, c'est pas quelque chose d'égoïste. Когда ты думаешь о себе, чтобы стать богатым, это не является чем-то эгоистичным. Oui, il y a une partie égoïste. Ну да, часть тут есть, как бы о себе думаешь. Normal. Эгоистичная часть. Il Это faut, нормально. il faut ça. Это тоже D'accord? нужно. Mais quand tu cherches à devenir Но riche, когда ты стремишься стать богатым, c'est pour ta famille. это ради твоей семьи. Qu'est-ce que tu peux faire pour ta famille? Что ты можешь сделать? Et combien d'autres personnes sont Сколько других людей, englobées, que ça a un impact, ça améliore la vie de combien d'autres personnes? сколько других людей будут затронуты этим, вовлечены в это, на жизнь скольки людей это повлияет. Combien de bien tu peux faire avec ton argent, que ce soit pour des associations, que ce soit pour... Ok, Сколько добра ты можешь принести потом со своими plein de деньгами, choses. и благотворительность, и разные ассоциации, и другие поступки, куча разных случаев, вещей. Donc tu veux dire que quand tu te Так contentes вот, когда ты удовлетворяешься de chercher à gagner ta тем, vie что пытаешься заработать себе на жизнь, ou à gagner assez pour être bien, или заработать просто достаточно, чтобы хватало, ça c'est égoïste. вот это эгоистично. Ça c'est quand tu joues petit, tu es égoïste. Вот когда ты играешь так мелко по жизни, с мелкими ставками, вот тогда
тогда ты эгоист. Parce que ça ne te permet pas d'englober plus de gens, de toucher plus de gens. Не позволяет тебе вовлечь большее число людей, затронуть большее число людей. Donc, bien sûr, dans notre business, on ne Конечно, в нашем peut pas aller dans toutes les réunions et crier aux gens, vous allez devenir riches parce que... Невозможно ездить на все встречи, собрания и кричать людям: вы станете богатыми. Mais ici, on est avec des saphirs et plus. Но здесь мы собрались сапфиры и выше. Et l'objectif, И цель, d'accord, leadership, лидерство. l'objectif c'est qu'il y ait Цель это чтобы было déjà parmi vous уже среди вас, plus de gens qui font grandir leurs désirs, leurs ambitions, которые la поднимают hauteur de leur barre, leur détermination pour ça. поднимают свою планку, поднимают уровень своей решительности в отношении этого. Donc pour moi, Так вот для меня, pour être un leader, des choses sans lesquelles on ne peut pas être un leader, on ne peut pas grandir для comme меня leader. такая вещь, без которой невозможно стать лидером, вырасти, стать топ-лидером. Il y a une partie, c'est mental, Часть это ментальная, c'est-à-dire то есть ton monde intérieur, твой внутренний мир, d'accord, notre monde intérieur. да, наш внутренний мир. Donc une partie, c'est mental, Часть это ментальная, et une partie, c'est mécanique. а часть это механика. La partie mécanique, c'est quoi? Вот эта самая механика, это что такое? La partie mécanique, c'est ok, il y a une partie, c'est les mathématiques, Часть там это математика, d'accord, tu fais tes calculs, делаешь свои подсчеты, et combien tu veux gagner? сколько ты хочешь заработать? 300 000 par an, 300 тысяч в год, dollars, долларов, 400 000, 400 тысяч, 500 000, 500 тысяч, 1 million, 1 миллион. fais tes maths. Делай как бы свои подсчеты. Il y a besoin de quoi? Il y a besoin de quel chiffre d'affaires? Il y a Что besoin нужно? Какой нужен товарооборот для этого? Donc il y a besoin de combien de partenaires? Значит, нужно, чтобы сколько партнеров, Il y a besoin de combien de smart delivery? сколько нужно старт-деливери. Combien de smart delivery à 100 CV qu'à 60 CV? Больше, чтобы было старт-деливери на 100 CV plus qu'à 60 100 CV. CV, чем на 60 CV. Combien de démarrages avec ambassadeurs? Сколько подписаний с амбассадором? Combien de cycles? Сколько циклов? Et ça, c'est le côté mathématique. Это часть Et après, tu mets математическая. une stratégie en place. А потом ты запускаешь стратегию. Comment réaliser ça? Как этого достичь? Le travail à faire, les actions à faire, Работа, которую надо делать, действия, которые надо les outils à делать, utiliser. инструменты, которые надо использовать. Comme ça a été dit aujourd'hui plusieurs fois, les promotions compagnies à utiliser parce que ça aide à ça. Сегодня. Да, инструменты компании, которые надо использовать. C'est les compétences. И это также навыки. Hein, pour moi, c'est le côté mécanique. Вот это для меня вся механическая D'accord? часть. Côté physique, mécanique. Физическая, механическая. Pour pouvoir faire ça, Чтобы можно было это делать, j'ai besoin de savoir faire quoi. мне нужно уметь делать что? Ok, la liste de noms, l'invitation, Список знакомых, приглашений, présenter le business, представлять et бизнес, le suivi, etc. делать доработки с людьми, Les choses que vous savez ou les choses qu'apparaît Oleg tout à l'heure. D'accord? которые вы знаете, те вещи, о которых сейчас Олег с вами говорил. La seule petite parenthèse que je veux faire sur ce sujet-là, parce que c'est pas cette partie-là que je vais développer plus. Которую я открою в этом плане, потому что не эту часть темы я буду больше всего сегодня развивать. Dans notre business, В les amis, нашем бизнесе, comme dans toutes les activités, как и в любой другой деятельности, on peut faire il y a des centaines de choses. On peut faire une liste de centaines de choses. можно сделать целый список On peut faire. сотни вещей, которые можно тут заниматься и делать. Mais il y a une partie de ces choses-là. Есть одна часть этих вещей. Ça, c'est l'énergie, les amis. Это C'est энергия. l'énergie. Alors, t'attends. Спасибо, Антон. Mais хорошо, папа, готовит. Специфика. Спецэффект. Oui, ce que je voulais dire, les amis. Так, что я хотел сказать? Il y a juste une partie de ces choses-là, Есть только часть этих вещей, des choses à faire, которые надо делать, qui créent l'argent. которые создают деньги. On peut faire des centaines de choses. Можно делать сотни. Passer son temps à faire des centaines de choses dans notre business. Проводить свое время, делая сотню разного вида действий в Mais нашем il y a бизнесе. un certain nombre de И choses только определенное число desquelles découle l'argent. дает деньги. Только из определенного числа проистекают деньги. Inviter les gens Приглашать людей, pour présenter le business, чтобы представлять им бизнес. présenter le business, Представлять бизнес, le suivi, делать доработки, вторые рандеву, démarrer les gens, подписывать людей, lancer les gens dans le business. делать запуск людей в Ils бизнесе, invitent des gens, чтобы они приглашали своих tu людей, fais les rendez-vous, проводишь le встречи, suivi. делаешь доработки, Démarrer вторые les gens. встречи, подписываешь людей. Ok, si la personne n'est pas intéressée par le Если business, человек tu vends un не produit. заинтересован бизнесом, ты ему продаешь продукт. Mais l'argent, les amis, Но деньги, друзья, il vient de là. исходят от этого.
Tout le reste tourne autour de ça. Все остальное вращается вокруг. Formation, webinaire, training, etc. Qui sont, ok, lire, Чтение, ok, regarder des vidéos, etc. смотреть видео, клипы там и так далее. C'est important, Это важно. d'accord? Mais ça tourne autour de ça Все вращается вокруг этого. pour rendre ces choses-là Чтобы сделать plus efficaces. вещи более эффективными. Donc, quand vous planifiez votre temps de travail, le côté mécanique et Вы physique, планируете свое время работы, вашу ментальную часть, вашу физическую, механическую часть. les heures les plus importantes, c'est les heures Самые важные où l'on часы. fait ça. Это часы, когда мы делаем вот Parce это. que c'est de là que découle Потому l'argent. что вот из этого и проистекают деньги. Pas parce comment on dit, on screen roll sur Facebook. А не потому, что мы прокручиваем ленту без конца в Фейсбуке. Я знаю, я это тоже сделаю. Иногда открываю Facebook, Instagram, ты смотришь полчаса, 40 минут, блин, что я сделал? Ничего, просто скролл, ищи, смотри. Окей, можно сделать. Просто, что важно, понятно, друзья, что il y a certaines activités dans notre business qui créent l'argent. Et c'est ça qu'il faut. Et ça doit être sur quoi on doit avoir notre focus et sur quoi on doit passer le plus de temps possible. И вот на этом мы должны фокусироваться, на этих делах, на этих занятиях. И именно в этих занятиях мы должны проводить больше всего времени. D'accord? Et dans cette partie mécanique, il y a В этой механической la quantité de travail. части дела там есть количество работы. La qualité, mais la quantité. Есть качество, да, но есть количество. De la quantité va sortir une qualité avec cette qualité de gens. Вырастет качество. Et de cette qualité de gens qui ressort de cette quantité de И travail, из этого качества людей, которые будут проистекать из этого количества работы, on va créer une autre quantité encore plus importante. создать другое количество, еще больше. Et ainsi de suite. C'est dans le processus, И так далее. on s'améliore, on améliore nos stratégies, on améliore nos compétences, d'accord? Улучшение, мы улучшаем нашу стратегию, улучшаем нашу компетентность, улучшаем навыки. Donc, si je fais un résumé, les Так deux вот, parties, я сделаю резюме une две c'est части. mental, c'est le monde intérieur, c'est ça que je vais développer plus. Ментальность, внутренний мир, вот это я буду больше развивать. L'autre partie, Вторая on pourrait часть, dire ce que j'ai appelé le côté тоже mécanique, я назвал механикой. c'est l'éthique de travail. Это тип работы. L'éthique de travail. Этика работы. Work ethics. C'est-à-dire, ok, être quelqu'un qui bosse, qui fait ce qu'il a à faire. Кем-то, кто работает, делает то, что ему надо делать. Tu sais ce que tu veux, Выполняет свою Tu sais ce que работу. tu Ты veux. знаешь, чего ты хочешь. d'accord? Tu sais ce qu'il faut faire Ты знаешь, что надо делать. et tu fournis le travail pour ça. И ты проводишь работу для этого. D'accord? Quand tu mets dans ta tête ce que tu veux, Когда ты в свою голову вкладываешь то, чего ты хочешь, tu as défini ce qu'il faut faire pour l'obtenir определяешь, что надо делать, чтобы это получить. et tu n'as pas peur de te retrousser les manches et d'avoir une éthique de travail, c'est-à-dire fournir la quantité de travail nécessaire pour arriver là où tu veux arriver. И не боишься засучить рукава и работать. Да? Этика работы, то, что мы называем. Да? Уважение к труду у нас еще говорят. Просто работать, делать то дело, которое ты должен делать. Tôt ou tard, tu vas arriver là où tu veux arriver, là où tu dois arriver. Или поздно ты придешь туда, куда должен прийти, куда хочешь прийти. D'accord? Tout à l'heure, on parlait aussi dans Только что мы les говорили speakers parlaient aussi de confiance, d'équipe. о доверии, о команде. Ok, comment on crée la confiance? Как мы создаем доверие? Ok, quand les gens ils voient que tu fais un travail éthique, c'est-à-dire que tu fais ton travail. Этично, с уважением к труду. Ты выполняешь свою работу. Là, quand je parle d'éthique, c'est pas dans le sens les règles, ce qui est éthique, ce qui est pas éthique. Je parle этику в понимании правил поведения. dans le travail. Tu as la valeur du travail, tu respectes le travail, tu sais que Уважение к труду. Ты уважаешь саму работу, tu sais процесс que работы. ok, même si tu fais du network marketing, Даже если ты занимаешься сетевым маркетингом, ok, c'est pas une pyramide ou un jeu d'argent. это не пирамида, это не азартная игра. Il y a du boulot à faire. Надо трудиться. Это работа. Никого никогда, который знает сетевой маркетинг, будет говорить на человек, здесь, окей, легко, ничего не надо сделать. Потому что это неправда. Сетевой маркетинг и jeunesse, это не значит, что это легко и не надо работать. Это, разница, это что здесь это возможно. Здесь ты можешь думать, я могу умножить свой доход по 2, по 10, по 20, по 100, я могу быть миллионером. Да, громкие слова. Здесь я могу думать об этом. А на большинство работы и профессии ты не можешь так думать. Здесь это возможно. Это не значит, что не надо работать. Нет этики работы в смысле надо трудиться. Да? Это не значит это. Да, надо трудиться, но здесь возможно, здесь стоит это сделать.
Okay? C'est ça que j'appelle l'éthique de travail. Вот это я называю этика работы. Ну, нас это называют уважение к труду. Non, как хотите. Éthique. Уважение? Уважение к труду. Уважение. Труд. Уважение труд. Ok. Les amis, maintenant je reviens sur un mot qui a été utilisé par presque tous les speakers. Теперь я вернусь к тому слову, которое тут уже использовалось и практически всеми спикерами. J'ai eu l'impression qu'ils commençaient tous à faire mon training. У меня сразу возникало впечатление, что все они начинают говорить мой тренинг. C'est le mot ambition. Это слово амбиции. Pour moi, Для меня c'est vrai qu'on pourrait faire tout un livre sur toutes les choses qui font qu'on est leader ou on est leader ou on n'est pas leader. на тему того, да, что из себя делает лидер, а что не делает лидера. Mais déjà, la première chose pour moi, la chose Первое, centrale, главное, для меня центральное, c'est qu'un leader, это то, что лидер c'est quelqu'un qui a des ambitions. – это человек, у которого есть амбиции. Il n'y a rien de pire Нет ничего хуже dans la vie. в жизни. Mais si on part, on reste centré sur notre business, Если мы будем оставаться на нашем бизнесе, il n'y a rien de pire qu'une personne ou une équipe de gens чем человек или команда людей sans ambition без амбиций. ou avec des ambitions Или с амбициями si basses настолько низкими, que ça ne peut pas s'appeler ambition. что их даже амбициями не назвать. D'accord? L'ambition, avoir envie de mieux, avoir envie Желание быть лучше, avoir envie de mieux, avoir envie de plus. иметь желание получить больше, желание лучшего для себя. Comment c'est possible de ne pas Как это avoir d'ambition? возможно? Не иметь амбиций. Voilà, il y a des diamants. Олег, вот, бриллиантовый директор. Miguel, il y a des diamants. Мигель, бриллиантовый директор. Eric, il y a des diamants. Эрик, бриллиантовый Je suis директор. diamant. Я, бриллиантовый директор. Mais même à notre niveau à nous, on est là, Даже on на a нашем plein уровне. d'ambitions qui piquent внутри нас. У нас есть амбиции, которые кипят внутри. Ну, тогда как ты можешь, если ты еще не на это уровень, как ты можешь не иметь такие горячие, мощные амбиции pour avoir mieux, pour vivre mieux, pour créer quelque chose de Жить plus grand? лучше, жить лучше, иметь что-то большее в жизни. D'accord? L'ambition. Амбиции. Okay? Parce que tu as envie, Потому что ты хочешь t'as envie de vivre mieux matériellement. жить лучше материально. D'accord? Pour toi, pour ta famille. Это для тебя, для твоей семьи. Ok, le monde dans lequel on vit, quand on vit en société, si on n'est pas un ermite dans la forêt, et l'argent, c'est ce qui te donne la possibilité d'être plus libre. Именно деньги позволяют нам чувствовать себя свободнее, быть свободнее. Ok, ambition de mieux. Амбиции иметь лучше. Faire vivre ta famille dans un meilleur appartement, Чтобы une твоя meilleure maison, семья meilleur жила в лучшей endroit. квартире, в лучшем доме, в лучшем месте. J'ai pas le temps de décrire toutes les ambitions qui peuvent être possibles, les amis. Описывать всякого рода амбиции, какие могут быть, друзья. Mais Но envie de mieux, желание лучшего, envie de plus, желание больше, matériellement материально et dans le business. и в бизнесе. Les ambitions dans le business, pas simplement matérielles. Амбиции бизнеса не только материальные. D'accord? Avoir envie de créer Иметь желание, l'équipe la plus forte de ta région. чтобы у тебя была команда самая сильная в твоем регионе. Okay? Avec dans le bon sens sportif du terme. В таком хорошем, спортивном смысле слова. А вот, друзья, не могу это не говорить. Как это будет? À chaque fois, Каждый раз, quand je vais dans des... Peu importe le pays, hein, неважно какая это страна, quand il y a une présentation когда идет презентация ou un training, или тренинг, d'accord, il y a toujours à un moment donné всегда в определенный момент un téléphone qui sonne. начинает у кого-то звонить телефон. Все говорят уже, ну, сделай без звука, бла-бла-бла-бла-бла. C'est l'amour. Есть всегда, на какой-то момент, téléphone. Et en général, И обычно, c'est le téléphone это телефон d'une femme. женщины. En général. Обычно. Et И elle prend son téléphone она берет свой телефон, et c'est pas où appuyer. не знает, где нажать. Смотрите, здесь, Вот смотрите, тут сбоку. просто кнопка здесь. Please. Ok, bon, c'était juste Ну это так, pour rigoler un peu avec ça. чтобы немножко посмеяться. Même avec les saphirs au-dessus, ça, Даже
когда сапфиры и выше. C'est la montre, hein? Вот. Значит. Ok, bon, c'était une parenthèse, rien à voir avec mon sujet. Ладно, это было так отступление, никак не связано с моей темой. Ambition avec son business. Амбиции в своем бизнесе. D'accord? Pas que les ambitions matérielles. Не только материальные амбиции. Avoir envie d'avoir l'équipe la plus puissante de ta région. Хотите иметь команду самую мощную в твоем регионе. La plus puissante de ton pays. Сильную, мощную в твоей стране. La plus puissante Самую de сильную ta compagnie. в твоей компании. Avoir les leaders, les meilleurs leaders. Иметь лидеров, самых лучших лидеров. Les leaders avec les plus grandes qualifications. Лидеров с самыми большими Avec les plus квалификациями. grandes commissions. Самыми большими комиссионными. Ok, que quand il y a l'événement le plus important de la compagnie, Чтобы que когда ce самое soit большое событие проходит в компании, un lead ou un expo, или лид, или экспо, ok, tu as envie que чтобы тебе хотелось, le, чтобы le plus grand groupe dans la salle, ce soit ton groupe. самая большая группа в зале, это была твоя группа. Ok. То кто там, мужчина или женщина? Я не знаю. Я не знаю. Сломали твою статистику. Два женщины было. Два женщины. Les amis, Друзья, sans ambition, без амбиций il se passe rien. ничего не происходит. Un groupe, Группа, une personne et un groupe se développent человек, группа развиваются, quand il y a des ambitions. когда есть амбиции. C'est le moteur, c'est la Это locomotive, двигатель, это локомотив, c'est l'énergie. это энергия. Un leader, un leader dans notre business, c'est quelqu'un qui Leader. travaille avec un groupe de В gens. нашем бизнесе это человек, который работает с группой людей. Et si je schématise, Если я схематизирую, d'accord, tu dois avoir un projet у тебя должен быть проект, et tu sais план, и ты знаешь, qu'à partir du point A, что выйдя из пункта А, ok, où est-ce que tu veux amener au point B, où est-ce que tu veux amener ce groupe, cette équipe, tu veux les amener où? ты À хочешь quoi? привести эту группу, эту команду, привести куда, привести к чему. D'accord? Un leader, c'est ça. Лидер – это Il travaille avec un groupe, он работает с группой. c'est pas au jour le jour. Это не просто так, жить одним днем. Tu dois avoir des У ambitions, тебя un должны быть projet. амбиции, должен быть C'est план. où est-ce que tu veux mener ton équipe? Куда ты хочешь привести свою команду? Vers quoi? К чему привести? Réaliser quoi? Obtenir quoi? Devenir quoi? Что реализовать? Чего достичь? Чего добиться? Si tes ambitions, c'est gagner Если твоя амбиция – это ok, зарабатывать 500 ou 1000 dollars par mois, 500 или 1000 долларов в месяц, et au maximum, c'est être и perle ou максимум saphir, это быть сапфиром или жемчугом. je dis, ok, tu vas amener où tes gens? К чему ты поведешь своих людей? Quel leadership? Какое лидерство? Quelle attraction il y a sur les gens quand les ambitions, elles sont pas assez grandes? Какое притяжение будет к тебе людей, когда амбиции недостаточно большие? Regardez, les Посмотрите, amis, друзья. même l'univers Даже Вселенная, a les principes qui le gèrent. Et, принципы, которые вот управляют этим. pourquoi c'est comme ça, j'en sais rien. Почему это так, я не знаю. Mais même l'univers, et ça c'est scientifiquement prouvé, est en Даже expansion. Вселенная, это научно доказано, она постоянно расширяется. D'accord? L'univers, Экспансия. il grandit, il s'étire, il grandit. Увеличение, расширение идет границ. D'accord? C'est-à-dire, le principe de la vie, c'est жизнь. l'expansion, c'est grandir, c'est augmenter, c'est. D'accord? Расширение, увеличение, рост. C'est comme ça. Это так. Donc, et dans notre univers, Значит, наша les Вселенная, principes, les lois, la vie cherchent toujours законы такие, le всегда, moyen de s'expandre et de grandir. всегда все стремится расшириться, стремится к экспансии, вырасти. Donc, quand il y a quelqu'un qui a des ambitions, Когда есть кто-то, у кого есть амбиции, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui veut faire grandir les choses, c'est quelqu'un qui veut développer des вырасти, grandes choses. развить что-то, увеличить что-то, сделать что-то большое. Et automatiquement, en nous, les êtres humains, il y a quelque chose qui nous attire. Тогда в нас, людях, мы видим что-то такое, что нас притягивает. D'accord? Nous, l'être humain, on réagit à ça. Мы вот люди, мы реагируем на такое. D'accord? Il y a quelque chose qui nous attire. Что-то, что притягивает нас. Quelque chose qui nous donne envie d'aller là. Qui nous donne envie d'aller là. Что-то, что дает нам желание пойти туда, пойти за ним. Un leader, c'est quelqu'un qui sait où il va, Лидер – это человек, который знает, куда он идет, qui sait pourquoi, который знает зачем qui sait comment. и знает как. Et au plus grand est son projet, au plus grand il y a И ses чем ambitions, plus больше il va y его avoir проект, чем больше его амбиции, une énergie importante, une attraction importante. тем будет больше из него, от него исходить энергия и сила притяжения. Regardez les planètes. Посмотрите на планеты. D'accord? Les grosses planètes, Большие планеты ok, attirent dans leur orbite les planètes plus petites. привлекают на свою орбиту более маленькие планеты.
d'attraction. Закон притяжения. Et autour du Soleil, il y a toutes les autres planètes qui tournent. Вокруг Солнца вращаются все другие планеты. C'est pareil dans la vie, c'est pareil dans le business. То же самое в жизни и в бизнесе. Quelqu'un qui sait où il va, Кто-то, кто знает, куда он идет, qui sait pourquoi, который знает зачем, qui sait comment, знает как, en tous les cas dans les grandes lignes, в всяком случае в общих чертах, et qui a des grandes у ambitions которого большие dans амбиции, lesquelles les gens s'y retrouvent, où ils peuvent eux aussi se réaliser. C'est pas limité, c'est pas petit, c'est pas которые serré. люди также видят себя, они могут это не ограничить, они также могут в этом быть, они входят, они хотят участвовать. D'accord? C'est comme une grosse planète qui attire les autres planètes. Это как большая планета, которая притягивает к себе другие Ça a une force планеты. d'attraction qui attire. Это имеет силу притяжения, L'ambition. амбиции. D'accord? Donc, Так вот, l'ambition, quelque chose de. Lié à l'ambition, il y a quelque chose que j'appelle les standards, les amis. есть такая вещь, Qui s'appelle les связанная с standards. амбициями, которая называется стандарт. Les standards. Стандарт. Pourquoi il y a des gens qui ont des petites ambitions Почему есть люди, у которых маленькие амбиции, et il y a des gens qui ont des grandes ambitions? и люди, у которых большие амбиции? Pourquoi il y a des gens qui se satisfont Почему есть люди, которые удовлетворяются de petites choses маленькими вещами, dans leurs objectifs, dans в своих целях, dans ce qu'ils visent, dans, leur, что они себе dans ce намечают, qu'ils ambitionnent? то, к чему они стремятся со всеми своими амбициями? Et il y a d'autres personnes, И есть другие люди, ok, qui pour eux c'est ce niveau-là, для которых этот уровень, cette vie-là, вот эта жизнь, ces résultats-là, эти результаты ils ne sont pas acceptables. недопустимы, неприемлемы. Et ils ambitionnent beaucoup plus. И в их амбициях они стремятся гораздо больше. D'accord? Pourquoi? Да? Почему? D'où ça vient? Откуда это? Pourquoi il y a quelqu'un ok, Почему есть кто-то, кто un distributeur dans la salle, dans la compagnie, дистрибьютор вот в зале, в компании, dans sa tête, и в голове il у pense, него, ok, il pense, je sais pas, он думает там, не spécialiste, знаю, специалист, jade, нефрит, perle, жемчуг, et un autre distributeur, а другой дистрибьютор il pense думает rubis, рубин, émeraude, изумруд, élite. элит. Il n'en sait pas plus. Он Il n'en sait pas plus que l'autre. не знает больше, чем тот первый. D'accord? Pourquoi dans cette salle ici, Почему вот в этом вот au зале, moment où je suis en train de parler, в тот момент, когда я сейчас с вами говорю, au moment où Flora parlait, в au тот moment où момент, Oleg когда parlait, Флора говорила, когда au moment où je suis en Лена train de говорила, parler maintenant, как вот я сейчас с вами говорю, dans des cerveaux, в mozgах людей d'accord? Il y en a qui pensent, есть такие, которые думают сейчас, Saphir 25, Сапфир 25, Saphir 50. Сапфир 50. Comme как какой-то потолок, или как такой самый высокий цель, подвиг, который на данный момент есть. Это хорошо, если это еще нет Сафир 25 или не Сафир 50, это очень хорошая цель. Осторожно, ne confondez pas, ne vous méprenez pas. Да, но не ошибитесь в этом плане. Le problème, c'est si c'est Проблема, если ton plus grand rêve, ou ton plus твоя grand, самая большая мечта и самая большая амбиция, ton plus grand projet. самый большой твой проект. Ça, c'est très bon, mais ça doit rentrer dans le projet de devenir Это diamant. хорошие вещи, но они должны входить в проект и стать Et даймондом. pourquoi il y en a d'autres qui, au même moment, quand ils sont en train de parler, В тот же самый момент, когда я сейчас говорю, ils sont peut-être saphirs aussi, они, может быть, тоже сапфиры, mais ils pensent но они думают diamant. даймонд. Ah ouais, il y a еще далеко от этого. Я даже не Сафир 25. Но я здесь, comme me disait Oleg, le radar, là. Comment tu disais, le GPS, le radar? Как ты говорила, GPS, да, настройки? Le radar, Радар. il est sur У него diamant. настроен на даймонда. D'accord? Et bien sûr qu'il faut qu'il fasse Saphir 25, 50. Конечно, надо Mais- ему делать сапфир 25, сапфир 50. Et ça, très souvent, И les amis, это c'est очень часто, друзья, au standard de la personne. зависит от стандартов человека. D'accord? Moi, par exemple, Вот я, к примеру, et c'est pas que maintenant, ça fait des années, mais même, не только même, je sais сейчас, pas, но уже годы. même dans ma deuxième ou troisième année de network, Даже c'était déjà comme ça. второй, да, год, третий в сетевом маркетинге, это уже было так. Hein? Ne regardez pas maintenant après 26 ans de network marketing. Не смотрите на сейчас, да, что уже прошло 26 лет в сетевом маркетинге. Hein? Regardez les résultats. Regardez, Смотрите,
vous cherchez à comprendre les Пытайтесь résultats понять. que j'ai fait ma deuxième, ma troisième et ma Résultat, quatrième année en marketing. Pas 26 ans après. Второй год, третий год, четвертый год в сетевом D'accord. маркетинге, а не после 26 лет. Par exemple, pour К moi, примеру, для меня, et je veux le partager, я хочу c'est pas péjoratif, je veux le partager поделиться этим. pour vous aider. Это не какое-то там выражение пренебрежения, я это говорю, чтобы вам помочь. Ok. Pour moi, ok, Для меня être saphir par exemple, быть сапфиром, к примеру, je peux pas m'en contenter. я не могу удовлетворяться таким. Je peux pas rester saphir. Не могу оставаться сапфиром. Je peux pas rester saphir 25. Не могу оставаться сапфиром 25. Je peux pas rester saphir 50. Я не могу оставаться сапфиром 50. Je peux pas rester saphir élite. Я не могу оставаться элитным сапфиром. Je peux pas rester rubis. Я не могу оставаться рубином. C'est pas mes standards. Это не мои стандарты. Mes standards, c'est plus grand, plus Мои haut. стандарты это выше, больше. Et il n'y a pas de limite. И нет границ. D'accord? Il y en a d'autres qui sont contentes. Другие удовлетворяются этим. D'autres, leur standard, c'est vivre avec $1000 par mois. У других их стандарты жить на $1000 в месяц. Parce qu'ils arrivent à... Потому что им удается Ok, comment dire, раскрутить? Comment dire? выкрутить. Выкрутиться. Ok. Ah. Et une époque, je vivais avec $500 par mois. И было время, когда я жил на $500 в месяц. Как? Я не понимаю. Как можно за $500 в месяц все разделить и все сделать? Я не понимаю. Okay? Mais c'était notre vie, c'était notre niveau de vie, Была c'était другая жизнь, другой notre mode de уровень pensée, c'était жизни, notre standard. другие стандарты. D'accord? Et j'ai ouais, mais moi, regarde, Да, но я вот посмотри, moi et mon mari, у меня мой муж, он ok, on gagne $2 000 $3 000, ça me suffit. Hein? зарабатываем мы вместе 2-3 тысячи долларов вместе, и нам достаточно. Je dis, ok, toi ça te suffit. Тебе этого Il y en достаточно, a d'autres qui, avec $2 000 $3 000 par mois, ils sont pauvres. а другие с 2-3 тысячами долларов в месяц, они бедные. D'accord? Tu veux t'acheter un beau costume ou une belle robe pour ta femme, de marque, Красивый костюм, красивое платье своей жене. quelque chose qui sort de l'ordinaire. Что-то фирменное, что-то такое, что выделяется, Ou необычное. une paire de pompes. Или какую-то пару обуви. Ok. $1 500, $2 000 $3 000. $2000, $3000. Tu peux le faire? Ты можешь это сделать? Non. Нет. Mais j'en ai pas besoin. А мне не нужно. Moi, je peux acheter ça, ça et ça. Я же могу себе купить то и то. Ok. Moi aussi, à une époque, У меня тоже было время. écoutez bien, j'étais prof de judo encore, je ne connaissais pas le network. Hein. Я был тренер по дзюдо, я не знал сетевой маркетинг. Et j'étais avec mon entraîneur qui me parlait d'un autre entraîneur plus Yeah. âgé qui s'était acheté une montre à Говорил со своим l'équivalent de 2000 euros. Который рассказывал мне о другом тренере, который постарше был и который увлекался часами и купил себе новые часы за $2000. Il y avait Я говорил, équivalent, потому что тогда... ну, эквивалент, потому что в то время были Франки. другие деньги, франки были. Я сказал, Что? Сколько? Moi, j'avais une, je sais pas, une montre, j'en sais rien, moi. а у меня часы были. Ну, что, часы. 50 dollars, ou j'en sais rien, encore, je sais pas. За $50. C'est Ну, vrai. я не знаю, даже, может, Je dis, еще этого не было. mais à quoi ça Я sert? говорю, зачем это? Pour donner l'heure. Это же, чтобы время узнавать. La mienne, elle donne l'heure comme la sienne. Я сказал, мои часы за 50 тоже так же, тоже время показывают, что и его Ok. часы. Je pensais comme ça. Я думал вот так. D'accord? Mais mes standards, ils ont Мои évolué. стандарты эволюционировали. Et c'est ça la beauté des choses, c'est que vos standards, ils peuvent évoluer, c'est à vous de travailler sur ça. Прекрасно, ваши стандарты могут эволюционировать. Это вы должны работать над этим. Vous savez, les amis, Вы знаете, друзья, nos standards, наши стандарты, d'accord? Ce que tu trouves acceptable, ce que tu ne trouves pas acceptable, et ce que tu désires, d'accord? допустимым и недопустимым. И то, чего ты желаешь. Imaginez, c'est un thermostat, Это как термостат. pas un thermomètre, Не термометр, un thermostat. термостат. C'est-à-dire, То есть, ok, que quand tu fais quelque chose, когда ты делаешь что-то, d'accord? Si tes résultats если твои результаты montent, растут à un moment donné, в определенный момент, ça va redescendre они опустятся. pour correspondre Чтобы ответить, отвечать и соответствовать
à l'image que tu as de toi. тому представлению, которое у тебя есть о самом себе, Tes standards. твоим стандартам. Tu sais, c'est comme dans une pièce. Знаете, как это в комнате? Il y a le thermostat, Есть sur термостат, telle température, на такую-то температуру поставлен. il fait trop chaud, Слишком жарко le стало. thermostat, Термостат il a baissé la température. опустил. Il fait trop froid, Слишком холодно. il monte la température. Он поднял температуру. Quelqu'un qui veut perdre du poids parce qu'il est obèse. Кто-то хочет похудеть, потому что страдает ожирением. Mais mes exemples, les amis, Мои примеры, друзья, c'est pour que ce soit parlant, mais c'est чтобы это вам было понятно. mais Но pensez business. это все-таки Donc, pensez à думайте business. в плане Faites le rapport avec бизнеса. le business. Сделайте связку с D'accord? бизнесом Et les résultats. и результатами. Quelqu'un qui est obèse et qui veut perdre du poids. Кто-то, кто страдает ожирением и хочет сбросить вес. Régime, sport, les calories, les machins, калории считает, то Ok. все. il perd du poids, Похудел. 10, 20, 30 kilos. 10, 15, там, 30 килограмм. D'accord? Il va se passer un certain nombre de mois. Какое-то количество месяцев. Et И потихоньку. Et снова. Et один раз, et два раза, et 100 раз. Vous savez pourquoi? знаете Parce почему? que cette personne, Потому что l'image qu'elle a d'elle-même, представление его о самом себе, d'accord, ses standards, его l'image qu'elle a d'elle-même, стандарт, его представление о самом себе, c'est это l'image d'une personne grosse. образ толстого человека. Et tant que cette personne ne va pas changer cette image de lui-même, ses Этот standards, человек il va batailler toute sa vie, il va faire le Свое yo-yo toute sa vie. представление о самом себе, он будет так бороться всю жизнь. Это будет бесконечно. То же самое. То же самое. Stoï d'Achod. Même chose avec То же самое. la taille de ton réseau, même chose avec, Размеры твоей сети. avec, То же самое. avec tes rangs, tes qualifications. С твоими рангами, твоими квалификациями. Ok, c'est quoi l'image de toi? Какое у тебя представление о самом себе? Ok, l'image de toi, c'est ça. Самооценка. T'es encore resté comment c'était peut-être des années avant que, ok, Это может быть как еще годы и годы назад ты себя видишь. ton niveau à toi, c'est $1000, $1000, 500 $, $500, $2000 par mois. $2000 в месяц. T'es encore accroché à ça. Ты еще цепляешься за это. D'accord? Que c'est quoi ton image de toi? C'est Какое у тебя представление о самом себе? oh, ça